Курятник. Петух прокурякал. Все подъем. И жизнь курятника мгновенно оживилась. Цыплят побрят под крыло, хохладка шума возмутилась. Нельзя потише, петушок, так сладко детки наши спали. Меня приводит просто в шок, какие нравные стали. А ты, я вижу, непростак, ишь, крылья навострил, как важно, и клюв начистил, как пятак, и шпорами стучишь вальяжно. А червяков кто станет доставать? Кто этому научит наших деток? Кто врагов нам будет защищать? Как обещал перед женитьбой мой светик. Петух лишь гребешок поправил, пока тянулась эта речь. Прокукарекал что-то и добавил. Сама должна кормить их и беречь. Тебя я в жены взял. Седьмой. Любви до гроба я не обещал. Не допущу командовать тобой. Смотри, чтобы тебя я не сбежал. Хохладка чуточку позлилась, не поняв, в чем ее вина. Судьбой куриную смирилась. Какая к черту я жена?